Уважаемые депутаты. Я проживаю по улице Петровского. Это находится напротив педагогического института. Улица все время затапливается. И от проживающих. Большинство людей у которых стены сырьют. Это все. Прошу народных депутатов проголосовать за выделение с местного бюджета. И рассмотрим эти вопросы на новую дорогу. Там полностью новая дорога года ответила. Полностью закатывается. Мы, мы, за за мы как мы раз сейчас, мы... Мы мы сейчас... Мы... Мы мы сейчас... Мы... занимаемся рассмотрением этих вопросов. В понедельник проголосуем. В понедельник заберемся еще раз. По этим важным программам. Я... Я с большим удовольствием по просьбе жителей нашего города сегодня выразил благодарность депутатам оппозиционного блока, которые проголосовали по ряду программ важных для Я еще раз обращаю внимание, в этих вопросах сегодня рассматривается софинансирование. 15 числа будет сессия областного совета, где город Великополь будут выделять уже рассмотрено на бюджетной комиссии 6,2 миллиона. Я прошу вас, уважаемые депутаты, поддержите, пожалуйста, эти программы. И мы получим отремонтированный участок коллектора и проспекта Богдана по принципу улицы Кирова, улицы Улица Горького, улица Ленина, улица. Пишите в про про программы, адреса, 6 суммы, что так, вы будете они, делать и так далее. Прочитайте. Не четко. знаю, Прочитайте. То, то, что пришло мне, то, что пришло мне Давайте на электронку. Там ничего нет совершенно абсолютно. Не и моего. Давайте. Ну то, что по Григорию Анатольевичу. у него три программы, если не изменяю память по повестке. Четыре, четыре. я прошу прощения.